У меня до вас разговоров языка не хватит. Поэтому, чтоб не тянуть кота за все подробности, у вас и так дел за гланды. Разрешите от всей души и сердца пожелать, чтобы ваша жизнь была картина маслом. Чтоб вам не делали нервы, их есть еще кому испортить. И чтоб все разбирать вдумчиво с момента зачатия и спокойно делать себе мнение.